А сейчас у нас обзор электрогитары для совсем новичков. У нас имеется семиструнная гитара Ibanez индонезийского производства серии RGD. У электрогитары имеется гриф и имеется дека, к которому крепятся болтами. На головке грифа у нас располагаются 7 колков. В данном случае колки у нас с системой TuneLock, которая не позволяет струнам выскальзывать из колка при настройке, дополнительно поджимая его внутри штифтом. Также на головке грифа у нас располагается специальная крышечка, под которой находится болт регулировки анкера. Анкер – это специальный штифт, проходящий внутри всего грифа, служащий для регулировки прогиба грифа под разные калибры струн и условия влажности. Также сбоку на накладке грифа у нас имеются маркеры, обозначающие ключевые лады. В накладку грифа у нас прессованы сами лады. В данном случае у нас их 24, то есть 2 полные октавы. На корпусе гитары у нас располагается струнный держатель, он же бридж, он же машинка, и как только его еще не назовут. И 2 звукоснимателя, они же съемники, они же датчики, тумблер переключения комбинаций датчиков и регулятор громкости. Каждый из датчиков имеет в себе 2 катушки, в которой располагаются 7 сердечников под каждую струну. Хамбакеры – это сдвоенные звукосниматели, состоящие из 2 катушек. А вот так у нас электрогитара выглядит сзади. Мы видим, что гриф состоит из 3 кусков дерева.